не будет своих карманных армий. Такое заявление сделал накануне президент на встрече с командирами бригады батальона вооруженных сил Украины. Я так понимаю, что поводом для этого заявления послужило то, что якобы бойцы батальона Днепр-1 блокировали вход в офис Укрнафты в ночь на 23 марта. Это отличная тема, которую стоит обсудить. С кем финансируются добровольческие батальоны? Но прежде этого мы захотели вообще в принципе освежить память и историю того, как батальоны территориальной обороны вообще появились. É na sua То такі батальйони територіальної оборони у травні 2014 року. Відповідно до закону про оборону, указу президента про часткову мобілізацію у кожному районі України із добровольців створили загони оборони. Вони входять до складу збройних сил України і підпорядковуються Міністерству оборони, а також головам обласних державних адміністрацій, на території яких були сформовані наразі в Україні 46 таких батальйонів. Найвідоміші Дніпро, Дніпро-1, Київська Русь, Волинь, 1 Закарпаття та Чернігів. -1. Дин першочергові завдання цих загонів охорона важливих об'єктів та комунікацій, забезпечення правопорядку у регіонах, боротьба з диверсійно-розвідувальними групами, антидержавними, незаконно утвореними збройними формуваннями та мородерами. Батальйони територіальної оборони не проходять службу у зоні антитерористичної операції. Але у разі мобілізації загони можуть бути переформатовані в окремі мотопіхотні з прикріпленням до певної бригади збройних сил, переведенням на фінансування міноборони та відправлені у зону АТО. События последних дней подняли очень большую дискуссию относительно того, кому на самом деле подчиняются батальоны территориальной обороны, не являются ли они карманными армиями. А вот об этом все мы будем говорить сейчас в этой студии с нашим гостем, народным депутатом, экс-комбатом Айдара Сергеем Мельничуком. Доброе да -да. утро, Сергей. Эм... У нас такой первый вопрос. Я... Просто для того, чтобы разобраться, в принципе, зачем областям вот такие отряды территориальной обороны? Вопрос сам напрашивается с той ситуации, которая сложилась у нас год назад, когда началась интервенция России в Украину. Если бы изначально у нас были бы сформированы батальоны территориальной обороны, как по типу Швейцария, Финляндия, Штаты, вот, ничего такого не было. А кому они подчиняются? Вот формально, то есть кто над ними стоит? Ну, батальоны территориальной обороны в любом случае должны подчиняться гаранту, главнокомандующему. Но ну, это в конечном. Конечно. А кто между, между комбатом и гарантом? Ну, в том законе, котором я сейчас, например, подал на рассмотрение, на, вот, они должны подчиняться, и у них должно быть э, свое команда, но все равно оно должно замыкаться на генеральный штаб, на Министерство обороны. Понимаете, многие губернаторы, э, некоторые губернаторы просто перепочинили себе, взяли на обеспечение батальоны и фактически их командиров приручили. Вот. Но это не значит, что остальные ребята, которые участвуют э, в борьбе за освобождение Украины, э, будут этим, эти приказы исполнять. И это, я так думаю, эти настроения показывают и э, то, что митинг-то на сегодня, скорее всего, не состоится и за Коломойским э, не пойдут батальоны. Ну... У меня такой вопрос. Извините, конечно, но... Кто заказывает музыку, как бы и за нее расплачивается, тот как бы главный парень на танцплощадке. По сути, финансирование вот этих батальонов, как это будет контролироваться, чтобы человек, допустим, если это будет выведено не из бюджета государства, там на местах решаться вопрос, что человек, который выдает деньги, не получает себе эту частную армию. Нет, армия, финансирование батальона территориальной обороны должно быть государственное, но потому что быть, но, государство по сути... должно, должно должно кормить свою армию, а не армию противника. Но и сейчас именно так происходит. Вот э, на чем обеспечение находится батальоны территориальной обороны. В основному в основном, основном та э, получається лежиться на місцеву громаду, угу. От ну в будущем це все таки має і з центрального бюджету щоб не було випадків, як зараз у нас Дніпропетровсько. Пане Сергія, от є ще запитання глядача, підказує редактор. Ми з вами спілкуємося. Угу. Глядачі от чи чи дзвонять, чи запитують. Ну що ж воно таке емоційне? От скажіть, купа грошей де на фінансування з наших податків, міноборони, олігархи дають гроші, а захищати нас немає кому. Ну вот вам вопрос от зрителей. Это все доктрина нашего государства и доктрина нашего Генштаба и Минобороны. На данный момент надо перенести все на добровольцев. Но нельзя человека, которого с подпалки палки загоняешь под мобилизацию, заставить его воевать. Ну будут идти сдаваться, но не будут они защищать родину. Давайте буквально 15 секунд я подвожу итог. Сергей Мельничук, экс-командир батальона Айдар Нардев, нам рассказал главные вещи. Батальон территориальной обороны создавались изначально для того, чтобы подчиняться областным властям и дислоцироваться в рамках областей и там решать задачи. В зону АТО большинство из них не ездили. Вопрос в том, чтобы наводить порядок в этой сфере, он все равно актуален, поэтому следим, как развиваются события. Спасибо вам, что нашли время прийти к нам в гости.